сердцем уходил в покой чужой. Я разбиваюсь, но к тебе стремлюсь я. Ты мое спасение, мой путь неземной. Как мог я идти, презирая твой свет? Как мог я забыть твою нежную милость? Я падал, но ты поднимал меня вновь, и в сердце надежда к тебе обновилась. Теперь я склоняюсь у ног твоих, слезы текут, растворяя